Константин. Нет, не надо. Пошли, пошли. Японские машины ненавижу. Так, вот это ты мне запикивать придется. Кого встречали? Ну, Соболь приехал. Здравствуйте. здрасте. Дмитрий. Кирилл. Пожалуйста. Так, ну что, заезжайте задом, чтобы не тащить его далеко. Ну, он не по-английскому, у него тоже айс. Поэтому он мог ошибиться тоже. Вот тут дело в том, что на одну букву ошибся и уже... И запчасти, да. Да. Подельник. Машина такая. Чем доставать будем? Он 250 килограмм с коробкой весит. Он... Без По коробки. отдельности. А, без коробки? Ну, коробка же тоже в наличии? Да. Это вы с, с Волгограда? Ну, вы отчаянные, конечно, ребята. Почему? Я, говорит, мотор привезу с коробкой. Ну, как будто тут, вот, с соседнего села. А мы коробку с Ростова забрали, у нас коробка путешественницы. Да. А, вы ее купили в Ростове? Да. А что разобрал, 6 лет машина простояла. она такая чистая коробка? Как будто после ремонта. Помыли. Не, я помыл просто, чтобы грязно не вести. А. Че ты легу, не легу? И поехали. Сейчас этот мотор достанем, расскажешь тогда, что надо, что с ним было. И уже будем думать. Ну, какую телегу? Да, я думаю, что. Ну, да. Мужики, а мусорка где у вас? Где-то. Так, кидай. Я тебя спрашиваю, надо, не надо? Ну попробуйте, может получится. Давай дальше какую-то. На сколько там денег? Но он не сильно дорогой, как бы, двушку, но все равно. Я так понял, что он опять застучал. Вот. Ты его делал уже? Я его делал, да. Но тут вот в чем проблема. Да, и прикол, и как они, вкладыши напили поточные. Не нашел эти вкладыши от этого мотора. Это G35. Колено еще мерить надо. Ну, колено нулевой ремонт, оно не било вообще. Ты, наверное, поездил? Поездил. Вкладыш, точнее, не перелипом. Вкладыши. Ну я не спорю, сейчас, конечно, открывать смотреть. Спасибо. Ключик дай. Такие Или вещи выключи. напильником не точат. Я понимаю, но он отъездил сколько. Ну, в том-то Ну, и сколько дело, же, что да, сколько это- там он не отъездил. Так, ну что, по- родные, таких копайте. И поэтому он приехал сюда. Алло, да. А привода зачем взяли? Уехать отсюда потом как надо будет. А, вы ж кузов тоже потом депортируете? Блин, страшные вещи происходят. Там датчика нет на Нет, на поддоне? ничего нет. Ну что, он дома? Ну все, стоит. А там его уже. Это заглушка? Да, это глушил я. И что, помогло? Посмотри толщину заглушки. А его не обязательно глушить, кстати. Его если почистить, на этом моторе я имею в виду. Да не, на всех они, ну, чистить и закрыть, типа снять фишку. Не, Или по- отшить. Можете все посмотреть? чистить и ездить, Да, в смысле, полностью оставить его вот в заводском его исполнении. Ну, то есть не глушить.
Ну ладно, речь не про ЕГР. Короче, давай. Сюда. Вот так, а ну. О, стоит. Пока стоит. Сейчас это я не недолго. Так, ну рассказывай, что надо с ним сделать. Все, что можно. Все сделать. Смотри, вот это моторист, его зовут Дима тоже. Он будет заниматься мотором. Ты просто рассказывай, что было с ним, что надо с ним сделать. Ну, прям вот все, давай все обговорим, чтобы как бы все нюансы уже закрыть и принять решение, что мы делаем дальше. Ну, то есть, либо мы его чиним, либо ты покупаешь контрактный мотор. Нет, мы чиним, но я не знаю, что сейчас будет внутри. Ну, расскажи, что вообще сейчас с ним произошло. С ним застучал он. Только что застучал сразу. Я сразу... Коробка пиналась. Ну, с коробкой мы даже обсуждать не будем, сделаем. Тут просто по мотору сейчас надо решить. Что я с ним коленвал поменял, шатуны 2 поменял, потому что провернуло. Но коленвал в нулях был. Не, ну он есть, просто будет. Ну, прокладки, кольца, маслосъемные колпачки. Прокладки китайские. Все, что можно будет с ним сделать, все сделать. А тут что, гильзы? А почему не хочешь контрактный? Не знаю. Это просто он уже записан как бы по документам. Так Нет, потому что он записан как бы без Только из-за этого. разницы. Чтобы была одинаковая мощность и все. Ну, то есть, чтобы не GZ у тебя там стоял. Ну да. А так Ну, как бы можно масло не поставить. жрет. А купить можно неизвестно что. Масло есть. А? Масло есть. Не ел. Вот от замены до замены. Тут Вот. только скрытие. Ну, я так могу сказать. То есть, вскрывать его полностью, все разбирать. Колено на проверку, блок на проверку. Что с поршневой, что с коленом неизвестно, что с шатунами неизвестно. Если застучал, то есть шатуны в любом случае мерить. Может получится, что менять. Если они все пошли яйцом, то есть шатуны под замену. Также вкладыши искать. То есть по времени неизвестно, сколько это получится. По времени я никуда не спешу, машина красится. Тут вопрос стоит просто в Ценовая запчастях. политика, то есть тут еще, то есть Под если запчастями берем, еще то вопрос, берем да. хорошее и ставим. То есть если вкладыши, допустим, стоят 10, 15, 20 тысяч, мы берем и ставим. Ну, по сумме мы сейчас еще обговорим. Да, может быть уже делали, потому что плюс-минус так. Куда сможете залезть? То есть делаем Хорошо, его да, мы его капитал. полностью разберем, все. Мы везде залезем. Если, Полностью если голый будет блок. требоваться, то есть будет выработка или будет требовать замена поршней, Да, меняем. да. Ну, поршневой я уверен, что там все будет нормально. Нет, Но все равно, если что-то надо будет, все делать. просто вот он пока ходит, то есть если его сейчас разобрать и в этом же порядке все собрать, он начнет и ничего не делать. Он начнет есть масло. То есть это уже пройденный этап, это бесполезно. То есть если мы разбираем, то делаем досконально. Я с этим намерением сюда ехал. Хорошо. Так, ну по коробке мы ничего не обсуждаем. Коробка Тут всё все понятно, да. Так, ну, в принципе, все. Сейчас мы за кадром еще обсудим стоимость, вот это все, и как бы начнем. Все, мы обсудили, что мы будем дальше делать. Сейчас остается только отдефектовать мотор, разобрать его, посмотреть, что там сломано, найти все запчасти необходимые и начнем, наверное, его собирать. Это первый мотор на моем канале J-серии 3-литровый, который будет капиталиться. Капиталить его буду не я, его будет капиталить другой человек, который сильно разбирается в двигателях, который капиталил BMW X6, Mercedes, Audi, VAG. То есть он очень сильный моторист, и он шарит в том, чем он занимается. Мы с ним поговорили, я его подбил на то, что нужно заниматься ремонтом хондовских двигателей, потому что у них тоже проворачивают вкладыши, и их тоже можно, в принципе, попытаться починить. Почему я говорю попытаться? Потому что мы не знаем, какие запчасти у нас есть. Но я знаю одно, то что он сможет, если не найти эти запчасти, то он сможет их выточить. У него есть люди, которые смогут воссоздать абсолютно любую деталь на станке в Краснодаре, также загильзовать этот мотор
выточить там направляющие клапанов в головы. В общем, все то, чего у нас не получится найти, это все можно будет сделать. Посмотрим, что покажет дефектовка мотора, и уже от этого будем отталкиваться. Дальше в ролике вы увидите, как мы этот мотор разбираем и как мы его собираем. Я это все покажу. Ну, если вдруг выяснится то, что он сильно убитый и его восстанавливать нет смысла, тогда, конечно, мы пока поставим на паузу эту идею. Но я думаю, мы его соберем. Ну, про коробку я вам рассказывать не буду, там еще коробка в ремонте. Ребята привезли ее с Волгограда. Мотор с коробкой, хотят, чтобы мы ее сделали. Мы ее сделаем. Кому нужен ремонт, пишите, звоните, приезжайте, присылайте. Ну, все, что я хотел вам показать. Ждем разборки и дефектовки мотора. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.